Ваш старый сварочный аппарат пора отправить в прошлое. Даже если вы настоящий мастер в его использовании, пришло время обратить внимание на лазерную сварку. Это будущее, которое уже здесь. С ее помощью вы получите не просто шов, а идеальный результат. Такой точности вы не видели раньше. Аккуратный, прочный, без лишних усилий. Кроме того, лазерная сварка позволяет экономить время. Процесс идет в 4 раза быстрее. А еще вы легко сможете работать с металлом любой толщины, просто выбрав нужный режим. А найти такое оборудование большая редкость. Его нет в строительных магазинах. Приобрести лазерную сварку возможно только на определенных маркетплейсах.